Меня зовут Милан Зайцев, я представляю волонтерскую организацию «Восток СОС», где, собственно, волонтером есть. И, приезжая сюда, я поставил себе цель научиться еще одному делу для пользы общества. Уже на протяжении mm -hmm. этого семинара мне, наверное, открылась в многом суть гуманизма, как Основа в, в правах человека и его свобод. Суть вот, прав человека сводится к пониманию того, что каждый человек именно есть человеком, и это его основная ценность. То есть, человек самая сильная, уже, что в ней Да так как обществу нужны изменения дальше, возможно, теперь на более глубоком уровне, с учетом тяжело описуемой обстановки, которая складывается в нашей стране, необходимо расширять лично мое видение для меня, как что можно менять и какие действительно проблемы есть. В целом очень хорошо организовано в комплексе мероприятия и Каждая его часть есть составляющая, которая дополняет общую картину. Чи потрібно волонтерам мати уявлення про права людини? И чему? Чего вона сгодится як? Да, даже с начала войны я так вынужден даже немножко стал заниматься волонтерством, хотя до этого я не понимал, что это. Ну, права человека просто позволяют всем активистам, волонтерам и людям, которые занимаются общественной работой, лучше понять цель их работы с точки зрения именно общества и что же нужно людям. Потому что мы хотим менять общество, но зачем менять? Вот это бывает вопрос, на который тяжело поставить, ну, дать ответ.